Доброго дня вам, друзья, товарищи. Вот с такой красоты я начинаю. Очень солнечно. Скоро обрежу листики все. И не будет тюльпанчиков. Ну, пока еще пусть цветут. Веточки, где цветы были, я обрезала, а сами листья не обрезаю, потому что они берут питание. Клубни берут питание с листьев. Нельзя обрезать. Когда они сами засохнут, тогда обрежу. Там лучок вроде бы как появился, видите? Там, где желтый прямо желтеет, это зимний, а это вот сейчас посажены 6 рядочков. Там где-то укроп, но это вообще пародия, а не укроп. У меня укроп не растет вообще. Ну вот, уже позеленели, а то были красненькие. Теперь зелененькие листики красивые стали. Скоро зацветут. Угу. Красотулечки. И здесь шарики какие-то никакие. Представляете, здесь шары такие красивые, луковые. Ну, чесночные точнее. Большие шары бывают. Ну, что в этом году? Пародия. Совсем. Вот здесь почему-то ничего не растет. Они осенние. Но почему так долго? Ну, кусты пионов уже подросли, конечно. Здорово. За пару дней дожди вот эти. Хотя я тоже поливала. Вот. Вот цветник мой весь на месте. Кусты огромные повырастали. Все растет. Там еще не пропалывала мелкая травка, потому что там цветы где-то выходят, не пойму где. А здесь везде прополото. Но цветов тоже не видно. Тут такой ручеек должен быть. Нету. Ничего нету. Взойдет когда, не взойдет, неизвестно. Вот тут вот ручеек есть. И здесь есть. Вот такие вот делишки у меня. Так. Здесь цукини посажены. Здесь 3 и там 3. Так что с теплицы надо нести тоже сюда. Будет пересадить, но не сегодня. Чуть-чуть подожду. Вот это удобрение, не удобрение, а трава улиткам. Прелесть. Улитки не доходят. Точно так же там, где тыквы посажены, там тоже я засыпала. Я думала, ливень смоет, не смыл. И самое интересное, что там очень много было улиток мелких, но они все не живые. До тыков не дошли. Сил не хватило, как говорится. Я вот смотрю, здесь пионы не все у меня подвязаны. Хотя, может, еще рановато. Все очень хлипкое в этом году. Мне не нравится совершенно. Какое-то такое. А может, еще рано просто. Вот этот куст хороший, а тот бедненький. Надо вот эти обстричь, иначе он закрывает все. Надо вот эти все обрезать. А обрезается вот здесь. Сейчас покажу, в каком месте. Вот
вот в этом месте вот ломается и все. Видите? Ну вот можно вот этот даже не убирать, первый, а можно убрать его. Все эти цветочки нужно обязательно обломать. И тогда они в этом же месте начнут на следующий год цвести. Так что такая работа предстоит у меня. Георгин вылазит, видите? Молодец. Проснулся. Здесь не видно. А вот здесь вылазит Георгин. Видите? Дальше опять не видно. Бог его знает. Здесь такой его мусора опять вылазит. Тут ручеечек хороший. И там такой более-менее. А это все трава какая-то. Ну не трава, здесь цветы, конечно, вылазят, насеялись. Но эти цветы цветут беленьким. Не хочу я их здесь. Они очень надоедливые, везде всюду вылазят. Розы помаленьку растут. Тюльпаны еще не отцвели. И там еще цветут. Хоста пошла расти. Что еще вам показать, не знаю. Тоже огромный куст вымахал. Белым зацветет, красота будет. Здесь порядок везде. Дальше надо еще оборвать и кусты обрывать. Но после дождя мокро. Здесь тоже все в порядке. Тоже засыпала ядом, чтобы их не ели. Листочки красивые. Я ж пересадила в прошлом году сюда их с цветника. А здесь у соседей очень много улиток. Вот они полезут сюда. Поэтому я засыпаю ядом, чтобы улитки не съедали. Ой, кусаются комары в тени. Это ужас какой-то. И такая красота моя. А эти лилейники еще пока рано им цвести. Но зато я не вижу... О, вижу уже. Представляете, уже улиточка одна. О, вот эта зараза съедает весь лилейник. Ну ничего, опустятся они вниз, а там засыпано все. Будет им конец. Улиткам этим. Что-то там растет непонятно. Не знаю. Пусть цветут. Сегодня обрезала вот эти сумасшедшие большие листья. Такие огромные вымахали. Ревень. Оборвала, обрезала. Пусть растет заново. А ягод сколько много. Красные будут, красивые. Пока красоты нет. Тут все цветет и пахнет. И здесь красота, смотрите. Я вам говорила. Ой, кусты мокрые. Зацвело. Красота какая, да? Какая красота. Только за вишнями не видно ничего. И птички поют. Красота. Такие огромные-огромные. Смотрите, какие большие. И по 2 цветоноса. Видите, 2 ветки. И там также.
хосты, видите, выросли уже. В прошлый раз я вам показывала, были только маленькие палочки. Вот хосты выросли. Здесь будут два куста цветущие тоже. Сирень еще белая цветет. Вот. Но она не такая красавица, как там. Но все равно, что значит, что я обстригла их. Они стали цвести красиво. Вишни. Вишни разрослись огромные. Смотрите, ягодки уже. Видите? Ну, не знаю. В прошлом году было много, а в этом году опять появились. Будут, не будут, не знаю. Но очень густо стало. Надо все-таки будет обрезать. Вот эту надо будет дерево срезать. Да, вот все делать. Дерево надо все вот это убрать. Оно закрывает. Не нужно. Вот пусть то останется. А это убрать. На это мы посмотрим осенью. И здесь уже лишние появились, наверное. Вот тут одна. Тоже никудышняя. Зачем она здесь растет? Пусть будет большие 3. Верхушки обрезаны. Сирень, красавица. У соседей. Видите? Какая прелесть. Вот. Огромные ветки. У меня еще одна. Вот это вот растет. Здесь растет, а вон вторая цветет тоже. Видите? Красота какая. Ой. Ну и там 3 ветки огромные. Пусть пока растут. Здесь малина, она ни к чему здесь. Ее уберу тоже. На следующий год ее здесь не будет. Пусть сирень растет спокойно. Вот. Ну а с этой стороны вишня. Они друг дружке точно не мешают. Красота. Ой, комары, мошки. Собрала на себя все, что можно было собрать. Представляете, какие-то муравьи лазят по мне. Это какой-то кошмар. Ой, дикий ужас. Это все на деревьях было. Наверное, тлю муравьи разносят. Но, в принципе, не сказать, я не вижу ее. Здесь тли. Но вот эту ветку точно надо срезать. Вся в муравьях каких-то. Я лично. И вот это дерево, даже у него цветов не было в этом году. Были, но ягод нету. Вот это точно дерево надо спилить. Оно не нужно. Хватает тех, что есть. Вот на это не было ни в прошлом году, ни в этом. Вот. Ни одной ягодки здесь не было. И опять нету. Ну, придется убрать. Нету, значит, не надо. Вот эти тоже не плодоносили. Ни одну. И сейчас их нету ничего. Вот 2 куста. Вот эти 2. 1 и здесь 1. Этот 1 сразу убрать надо. Эти 2 еще. И 1 посмотрим. Может, что-то на следующий год дадут. А нет, значит нет. Достаточно будет тех, которые есть.
хорошие, плодоносящие. Здесь были 2 дерева огромных. Я их под корень. Представляете? И вот так вот все вытянуло, все корни. Все. Здесь столько корней было. Все перекопало. Весь вот этот кусок огромный, все было перекопано. Вытаскивала все корни от этой вишни. На следующий год. Как дало расти. Это кошмар. Здесь все поле было в поросли вишневой. Как я ее уже не трогала корни, а просто-напросто брала и срезала. Ну вот оставила. Здесь 4, здесь 4, 2 и 1. Представляете? Поставляла по чуть-чуть. И уже, получается, в прошлом году много ягод было. Позапрошлом совсем мало на одной вот этой. В прошлом уже на 2, и на одной, и на втором дереве было. Имея в виду тут по 4, что стоят. А на тех последних ничего не было. Ну и надо будет спилить. Вот это тоже обязательно. Зачем она торчит здесь, непонятно. Вот такие вот делишки. Солнце светит, красота. 24 в тени. Очень хорошо. Ой, как красиво цветет. Посмотрите-ка. Какая прелесть. Они отцветают уже. Они уже отцветают. Видите? Очень быстро что-то зацвели. Зацвели и отцвели. Видите, как быстро. Вот оно. Красавицы, да? Плохо видно. Солнце очень яркое. Эти кусты уже отцвели, видите? Все моментом отцветает. Осталось чуть-чуть только сирень. Там белая сирень. Тут чуть-чуть веточки. Ну, тут обрезано все, поэтому одна ветка только. Кусты отцвели уже. Ну, вот здесь цветет все. Красота моя. Тоже под корень было срезано. И вот 3-й год. 2-й год еще не было ягод. 1-й год она маленькая была. Они, кустики маленькие были. 1-й год. 2-й год уже собирала ягоды. Ну, а сейчас будет очень много. Но ягоды, в принципе, не нужны никому тоже. Если только делать какой-нибудь сироп. Но никто не хочет. И, во-первых, не то, что не хочет делать, не хотят есть. Вот в чем дело. Проблемы с этим. Поэтому не знаю. Может, что-то и сделаю. Сиропа какого-нибудь. Вот здесь подчистилась чуть-чуть. И получилась арочка такая. Надо будет уже вот эти вот срезать. Они отцвели. Но они еще питаются листьями. Поэтому пока еще рановато. Вот сныть все сорвали, выпололи. И получилась тут такая арочка. Здесь была, между прочим, у меня куст хороший. Вот с корня. О, все замерзло. Ага. Все замерзло. Здесь у меня был виноград дикий. Обычно снизу что-нибудь росло. Как видите, нет. Только дикий виноград. Вьется, вьется здесь и все. А хорошего нету. Ну нет и не надо. Не расстроимся ничуть. Интересно по поводу яблок. Вот не знаю, не вижу. Есть яблоки, нету. Ведь было очень много в прошлом году. В этом вообще году не должно быть. Но я их и не вижу, между прочим. Я их и не вижу. Да, пустоцвет. Сплошной пустоцвет. Вот видите, пустые все.
Вот 2 яблочка. Тут пустые, 1 яблочко. Вон там 1. Дело в том, что будут, конечно. Но не такое количество, какое было в прошлом году. Это ужас какой-то был. Не знала, куда деться с этими яблоками. Здесь обрезали яблони, а вон там сучья сухие. Так и остались. Надо срочно обрезать, пока видно, что они там существуют. Вот. Ну, здесь вообще ветки висели все. Обрезала я здорово, конечно, хорошо. И сама, и сын подрезал здорово. Но яблок не вижу здесь. А вот этих, на этом дереве очень хорошие яблоки. Они у меня лежали в подвале до марта месяца. Какой март? Даже в апреле, в конце были еще. В апреле целенькие яблочки в подвале лежали. Так что вот. Здесь желтые такие. А те красные, они быстро лежать не могут вообще. Вообще лежать не могут долго. Ее надо подрезать мне еще сильнее. Вон там верхушки. Вот полностью вот эту верхушку отрезать надо. Она совсем не нужна. Пусть они вниз, а вверх не надо. Все равно не достать. Невозможно достать яблоки там, которые находятся наверху. Вот. Ну и здесь мы обрезали тоже очень хорошо, чтобы на дом не падали. А то потом летят только сильный грохот. Вот такие вот делишки. Всем пока!